Сегодня мы разберем 336 главу манги Черного Клевера, где после полного уничтожения главного героя мы увидим нынешнее настроение, можно даже сказать в некотором роде отчаяние магов Королевства Клевер. Ведь буквально в один миг, прямиком у них под носом, враг сотворил новую проблему, лишив их главного оружия, попутно анонсировав конец света через 7 дней. Ну а также нам покажут, где же сейчас находится тело Асты. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик, а вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Итак, на свете 336 глава манги Черного Клевера. Переводил ее сам, и так как я не профессионал, а любитель, могут быть ошибки. Прочесть вы ее сможете по ссылке в описании, как только я закончу ее обработку. После удачного покушения на Астера в столице образовалась внушительная паника. Знать была в шоке. Их король магов оказался предателем. Более того, это именно он стоял за действиями темной триады. А сейчас ему удалось лишить Клевер сильного мага. Поначалу в это трудно было поверить, но рассказы свидетелей, среди которых были капитаны рыцарских отрядов, лишь только подтвердили самое страшное. И угадайте, кто по завершению миссии к этому моменту вернулся в королевство? Правильно, Юна. Вы только представьте его потрясение, когда на отчете о произошедшем, где доложили о злодеянии короля магов Юлиуса, а точнее теперь Люциуса, Юна узнал, что его лучший друг и соперник погиб в бою. Большинство магов склонялись к тому, что их товарищ уже не жилец после таких полученных ран. Особенно масло в огонь подливали слова Нахта, но об этом чуть позже. Принц Королевства Пик вспомнил их, возможно, последний разговор, где Аста искренне радовался за то, что его друг смог достичь титула великого магического рыцаря. Хотя в ту же очередь ему было несколько обидно, что Юна постоянно вырывается вперед. Да и еще эта надоедливая знать, которая приостановила дальнейшее повышение Асты на год с хвостиком, когда соперник в свою очередь уже вовсю стремился достигать большего. Однако это никоим образом не остановит нашего пацана. Он не собирался сдаваться, а наоборот заявил, что обязательно достигнет и превзойдет своего соперника. Но теперь его больше нет с ними. И даже несмотря на надвигающийся конец света, до которого осталась неделя, понимая, что раз уж противник так просто смог сокрушить настолько имбового оппонента, а значит и у Юна шансов было не больше. Но несмотря на это, сжимая всю боль в кулак, он берет на себя всю ношу их клятвы друг другу и собирается одолеть Люциуса. И теперь уже не только с точки зрения соперничества, а ради своего товарища. Грин Берриал собирается довести дело до конца и исполнить их мечту достигнуть титула короля магов. Так что Юна в который раз показывает, насколько ему дорог Аста, поскольку даже после предположительной гибели друга он не бросает данную ему клятву. Ну а прежде чем мы продолжим, небольшая минутка спонсора. Анизон – проект для просмотра ваших любимых аниме. Сайт оснащен интуитивно понятным интерфейсом, а благодаря фильтру вы сможете быстро отсортировать аниме по жанрам и ознакомиться с каким-то новым тайтлом. Присутствует также и система рейтингов, которая покажет вам лояльность аудитории к выбранному аниме. Ну а во вкладке расписания вы сможете быстро и удобно узнать дату выхода желаемого ангоинга. Смотреть тайтлы вы сможете в HD качестве, при том, что с той озвучкой, которая вам больше всего нравится. А еще пользователям доступны собственные списки для сохранения тайтла в определенные вкладки. Анизон. Смотри аниме просто и бесплатно. Кстати, очень понравилось то, как показал свои эмоции капитан Ями. Он был весь на нервах и зол. Сукихиро не мог поверить, что их пацана вот так просто убили. Он был одним из тех, кто верил в то, что его могли куда-то телепортировать, раз в Лили была заключена сила дьявола Вельзевула. Из-за стресса он уже выкурил целую кучу сигарет, но все еще не мог прийти в себя. И паренька можно было бы найти и вернуть, у них даже есть человек, способный на это.
Нахт, ведь его магия позволяет перемещаться в тень любого человека и не только. Однако прямо сейчас он не может ощутить движение тени Асты, а это может означать две вещи. Либо же он находится в другом измерении или не на этом континенте, где расположены 4 королевства. Либо же, раз уж его никак не удается обнаружить, значит Аста мертв. То есть даже Нахт, который в прошлый раз смог организовать быструю контратаку с клевера в королевство Пик, сейчас тоже склоняется к его гибели, тем самым лишь больше укрепляя это мнение в остальных. Также была дана очень интересная информация от Юна, так как он только вернулся с миссии по контролю и сдерживанию активности дьяволов на границах, вспомнили об Адрамелихе, который во время сражения в королевстве Пик просто наблюдал, и помимо него больше не было высокоранговых. Собственно, поэтому мы тогда и задавались вопросом, почему он был один. Как оказалось, все это было частью плана Люциуса. Адрамелих и близлежащие к нему дьяволы скооперировались и не стали вступать в бой, скрыв свое присутствие, выставив только Андра в качестве наблюдателя, так как они все же хотели убедиться в плане Загратиса. А Люцифер же в итоге был лишь отвлекающим маневром, хотя он сам даже это не подозревал. Благодаря сотрудничеству с этими дьяволами, Люциус получил некую цепь, которая была связана с подземным миром, а значит вот как он самолично смог явиться в преисподнюю, а следом покинуть ее с достижением желаемого результата. Интересно только, зачем на него работают Адрамелих и его приспешники, ведь по его плану дьяволы это материал. Мне аж прям интересно стало, что же он пообещал дьяволам. После нас как раз перемещают в логово Люциуса, к которому наведался с отчетом сам Адрамелих. Но перед этим подмечу, что около антагониста находилось 4 фигуры, среди которых Лилия, Дамнатио и еще двое неизвестных. Похоже, что Дамнатио Кира не погиб и как монахиня стал паладином. А в числе неизвестных некоторые считают, что там может находиться Морген, брат Нахта. И судя по тому, что у него была светлая магия как противоположность магии теней, это предположение все-таки имеет свое место быть. Я бы даже сказал, что такой поворот еще бы больше накалил обстановку в манге. Визит же дьявола был в честь Юна Гринбериала, который за последний год и 3 месяца стал ужасно сильным. Говоря, что был бы он обычным человеком, ему не удалось бы достичь такого невероятного результата, ибо сейчас высокоранговые дьяволы не идут с ним ни в какое сравнение. Даже 10 предсказаний из 1000, которые действительно имели большой шанс на успех, никак не помогали группе Адрамелиха разобраться с ним. Люциус действительно видел в Юна угрозу, ведь он был таким же особым существом, рожденным с 2 душами в одном теле. У него в руках было 2 гримуара, 4-листного и пикового с магией звезд. Он наследник престола королевства Пик, а также считай сын эльфийского вождя, так как они по сути теперь одно целое. Так и еще их избрал стихийный дух Сильфида, так что Юна действительно был серьезным противником, ведь они оба особые и обладали невероятной силой. И именно поэтому Люциус считал Гринбериала последней угрозой для своего истинного мира. В конце главы наше внимание отводит к неизвестному месту на берегу моря, где мы наблюдаем израненное тело Асты. Гримуар его был еще при нем, а значит парень был жив. После чего к нему подходит неизвестный человек, который говорит по типу, если мне удалось достоверно перевести, о, вот и ты. И тут я такой, что? Он что, ждал его? Но кто это? Неужели это отец Астера? Или же это сообщник Люциуса? Хотя это маловероятно, ведь похоже его задумка была в том, чтобы закинуть паренька настолько далеко, чтобы тот просто скончался от полученных ран. Но раз уж этот человек ждал его, тогда это кто-то знающий об Асте. И тогда это либо действительно его отец, либо же родственник, ну или третий вариант. Капец, что вообще творится? Мне прям интересно узнать, кем же является этот человек. Да и к тому же Аста явно очутился на родине Ями, стране восходящего солнца, на что сильно намекает очень яркое солнце, как бы говоря, ну вот я, а вот название. Потом традиционный наряд, ну и дерево бонсай, которые распространены где?
правильно, в стране восходящего солнца. Не, ну ребятки, Аста все же остался жив, и как второе наше предположение, его телепортировали. Но то, что он оказался на родине Ями, думаю, никто не ожидал. Мне только одно обидно. Люциус, считай, потерял такой шанс. Как я понял, он видит несколько вариантов будущего и выбирает те, которые ближе всего к желаемому результату. Но раз уж ты не уверен на 100%, так почему бы тебе не разобраться с противником самому? Ты же сам осознал, что магией его не возьмешь. Так опусти на него каменюку, силушка-то есть. Или же закончи все физой, как и начинал. Убедись в том, что все кончено. Да, зазнался походу наш антагонист. Смотри там, а то уже был один Люцифера, который также считал себя пупом земли, а в итоге побежден, хоть и не без его помощи. Ну да ладно. Ради такого повода, чтобы заглянуть на родину Сукихира, я прощаю его на этот раз. А на этом ролик подходит к концу. Пишите свои мысли по поводу этого ролика, выскажите свое мнение, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующий ролик. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучшей благодарностью. А также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходит уведомление. Всем спасибо за ваш просмотр и всем пока-пока.